Иван right. right <laughs> балует свою леди. Эти свежие, потому что хвостик прилипленный до этой. До ракушки. Значит, свеженькие. И вот этот хочу соус ты красиво одеты, в галстучках. Очень красивое место. Ресторан красиво оформленный. Ну, в морском стиле. Все светится. Такие вот фонтанчики льются. И играет джаз. И супчик заказал. я салатик. Чампер. Чампер. Чаудер. Чаудер. Ой, такие густые. Клам чаудер. Ммм. Вкусно. Да. So good. Хороший. Ну, я бы я наилась бы той полностью. Так быстро они тут все делают, это какой-то капец. Так они быстро все готовят, мы не успеваем. Мы только пришли. Mm -hmm. Булочка такая вкусная А мы пьем уже Вкусно ресторанчик Слушай, это мое. <плэк> Девочки, как это пахнет Это пахнет грилем выглядит очень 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 красиво начну пожалуй с рыбки это рыба с медово лимонным соусом если бы я была этим ну, критиком ресторанами то я бы тут поставила бы какой-то хороший уже мы удачно заказали Perfect. Стива, на вот такие креветки. И их нужно макать в такой желтенький соус. А сюда апельсиновый. Мне не очень нравится. Тут пишет, надеюсь, это для контента пьется пиво с горла. Пиво с горла не для контента. Пиво с горла для удобства. Ну, так вкуснейше. Не знаю, какие там предрассудки. У вас там рестораны в Европе такие. А тут все нормально, рестораны приходят чистые, а не выпендриваться. Поэтому удобно пьют так. Рыбка-бомба. Стречат, разговаривают, смеются, день рождения. Никто не выпендривается. В тишине сидеть. Дома сидеть в тишине. даже пиво принесли без стакана, просто в ну, бутылке. Люди пришли и разговаривают, а что они должны молчать? Что, что, что? Детский сад, столовая, как, в детском садике, что? Когда я ем, я глухи нем, типа, да? Друзья пришли, и кушают, разговаривают. Что они так не понимают? Очень крутое Меню у этого ресторана. Ось така сума, обікнові. Но Стивену не понравились його креветки, поэтому реклами нету. Я попробовала, действительно они сладкі, соус у цей жовтенький, тоже сладкий. І непонятно в суд, що ви делали креветки сладкими, соус сладкий, макай, хочу А еще Стивену Стівен гурман. Я п'я б... якби він не сказала, я... я б не поняла, що оно не. Не очень кріспі. Не хрустить. Так вот. Ну кріветочка та -та сверху такой клярка утінка, і що він ну, должен хрустити, а он не очень хрустить. Якби я, я не бабу, вона я... мені нравится. А він ще розбалуваний американець. Претензії. Такий трошки, трошки злий Стівен. Трошки не понравилось. So, Steven, so i'm going to stay with you do domo.